Добрый день, наши гости и подписчики канала Таро Космо. Приветствую вас. Сегодня я бы хотела погадать на состояние мужчины, на ситуацию, которая сейчас находится между вами и им, на его мысли, чувства, и дать какой-то совет вам в сложившейся ситуации. Сегодня я буду использовать карты Everyday Witch для рассмотрения негатива и каких-то его внутренних секретов Horror Таро, романтическое Таро, а также Ленорманд, оракул Ленорманд для советов. Ну что, давайте посмотрим. Карта такая красивая. Так, да, у нас будет 4 варианта сегодня. Давайте посмотрим. Первый, второй, третий, четвертый вариант. Я сразу сейчас заранее подготовлю стопочки. Так, давайте возьмем красивые камушки, гелиолит, например. Так, по вариантам. Так, это можно убрать пока. Так, давайте возьмем романтическое Таро, для того, чтобы посмотреть, что он чувствует на уровне души по отношению к вам. Так. Что он думает о вас? Какие-то его страхи или секреты относительно вас сейчас тоже раскроем. Второй вариант, третий вариант, четвертый вариант. Тоже откладываем в сторонку. И последний по Ленорманду. Совет для вас в этой ситуации. Как нужно поступать, как нужно вести себя, чтобы эту ситуацию разрешить. Так, вживляем. Так, сразу уже хочется на первом варианте перевернуть карту, посмотреть, что там. Так, но нет. Давайте сначала разложим наши советики. Так, пока первые... Давайте так, сначала разрешим вам выбрать какой-то вариант, да, свой. Смотрите, по сердцу можете поставить видео на паузу, чтобы у вас было время. Можно выбрать понравившийся камень. Вот. Какой-то вариант может быть словно подсвечиваться для вас, да, вот у меня обычно так, либо он уходит вглубь, и тогда можно понять, что это ваш вариант. Иногда бывает такое, что подсвечиваются два варианта, да, вот. В таком случае это стоит расценивать как ответ может содержаться в одном варианте и во втором. Поэтому стоит прослушать оба варианта и смотреть по своей ситуации.
часто так бывает, что ответ содержится где-то вот частями. То есть если вам показалось, что несколько вариантов хочет выбраться, да, как-то светится для вас, то стоит посмотреть несколько вариантов. Ну что, я думаю, можно начинать, пока вот эти 3 варианта я отложу в сторону. Так, сильно не получится, конечно. Давайте посмотрим первый вариант. Так, Everyday Witch. Чувства. Его страхи и совет вам. Такие вот у нас 4 красивые карты вышли. И получается 8 мечей. Говорит нам о том, что он думает о вас и об этой ситуации. Нам показывает эта карта, что он загнал себя в какую-то ментальную ловушку. Он думает о тебе постоянно, но видит вокруг себя только одни препятствия. То есть он смотрит на тебя, но через пелену собственных страхов. Возможно, он в себе, в голове часто говорит, что я не могу до нее добраться, я бы очень хотел, но вот либо расстояние какое-то не дает возможности появиться, либо обстоятельства, возможно, разные национальности, страны, города, возможно, социальные слои разные, и он просто стоит и наблюдает за вами, но сделать ничего не может. Но вы однозначно присутствуете в его мыслях, возможно, даже на репите. Вот, это причиняет ему какую-то боль, тревожность. Он ждет какой-то небольшой новости от вас по птичке. Видите, птички ему все-таки шепчут что-то. Скорее всего, он следит за вами и смотрит, как вы себя ведете. Вот тут еще какой-то фамильяр у нас, да, есть кот. Возможно, какой-то друг, вот, либо общий знакомый тоже приносит ему эти новости, но не особо помогает ему выбраться из этой ситуации. Возможно, уже эта ситуация не в первый раз повторялась, и, возможно, это такой человек сам по себе, который любит, вот, знаете, пострадать, но недостаточно смелый такой, да, мужчина, но однозначно думает о вас, однозначно ищет какую-то информацию, каких-то сообщений, проверяет что-то, но не выходит из этого круга. То есть он принял такую позицию, что я ничего не могу сделать в этой ситуации. Я бы хотел, но я не знаю как. Хорошо. Что он чувствует по отношению к вам? Здесь у нас выпала королева Пентаклей. Эта карта описывает вас, то есть какой он видит вас, что он чувствует по отношению к вам. Он понимает прекрасно, что вы женщина высшей пробы для него. Вы такая женщина, которую невозможно подкупить просто красивыми словами. Здесь нужно приходить, и желательно приходить, знаете, при полном параде, в каком-то костюме, с подарками, да, с цветами. Видите, как она аккуратно кладет вот здесь вот денежку, да, куда надо, и находится в короне. Ну, то есть просто так подуть на нее, да, какими-то обещаниями не получится, вы ее не проведете. Он чувствует вот эту вот зрелость, эту земную теплоту, какую-то заботливость. Он понимает, что женщина перед ним мудрая, да, то есть он бы даже расценивал вас в качестве жены. То есть это не какая-то случайная там связь на месяц, на два. Вы та самая женщина, которая достойна семьи, достойна отношений, достойна вложения ресурсов. Но так как эта карта находится у нас рядом с мечевой, это говорит о том, что мужчина не уверен в себе, а сможет ли он вас как-то потянуть. То есть он не совсем уверен в том, что у него хватит ресурсов на вас. Вот. Это его главный страх по отношению к вам, что он вас как-то недостоин. Он может это не признавать, но он чувствует это внутри. Хорошо.
Давайте посмотрим, что у нас выпало по его страху и секрету. Это такой у нас демон, да, король мечей. Это демон у нас контроля, управления логики над эмоцией. Он скрывает свою уязвимость за этими мечами. Он не покажет свою боль, скуку или ревность. Он будет такой, как скала, потому что он считает, что проявление его чувств это равносильно тому, чтобы вот, дать себя вскрыть каким-то хирургическим ножом прямо на операционном столе и показать свои внутренности. Почему? Возможно, у него уже был такой опыт в прошлом. Возможно, он уже раскрылся перед какой-то женщиной, и ему вставили нож в спину, да, говорится. И теперь для него это просто ужас, это просто кошмар появиться перед вами и попытаться раскрыть свои чувства. Он этого дико боится. Король мечей — это логика, это разум. Сказал, как отрезал. Да? И он боится того, что вы вот это его мягкое пузико, да, сможете как-то вот потрогать, да, увидеть, даже просто увидеть. Он хочет быть брутальным. Поэтому это, конечно, странно, но это действительно так, что некоторые мужчины так себя и ведут. Вот кажется таким холодным, отстраненным, молчаливым, да, но на самом деле скрывает этот страх показаться влюбленным волком, да, то есть влюбленный волк уже не хищник. Вот он этого боится, он предпочитает вот как-то замереть перед вами, да, как хамелеон на ветке, и просто наблюдать. Вот, есть у него такое. Возможно, он даже как-то приказывает себе не думать о вас. То есть его секрет в том, что он слабее внутренне, чем кажется, и до ужаса боится быть отвергнутым. Возможно, он даже боится, что второй раз он не сможет этого пережить. Поэтому он выбирает такую стратегию уйти первым, пока не ушли от него. Давайте тогда рассмотрим совет, который выпал для вас. Что нужно делать в этой ситуации? В этой ситуации карта Ленорманда, а именно сердце, советует вам не играть вот в эти игры. Не стоит его зеркалить. Не нужно надевать какую-то такую же маску холода и отстраненности, потому что это ни к чему не приведет. Он, знаете, он такой вот, как бродячая уличная собака, да, вот которую когда-то там пнули, и он теперь боится людей. Вот если вы на него также как-то злобно посмотрите или что-то скажете, он набросится на вас, он вас разорвет. Поэтому здесь нужно проявиться к нему сердечной, искренней добротой, показать ему, что вы действительно достойная женщина, как он это подозревает, как он себе это представил, как он это чувствует. Вы должны показать ему это тепло, это радушие, не ожидая ничего взамен, то есть безусловную любовь. Будьте теплой и постарайтесь растопить вот эту вот его защиту ледяную. Да? Не читайте его молчание как какой-то приговор. Постарайтесь показать ему то, что вы женщина, у которой есть большое сердце, что вы добрая и отзывчивая. И это сможет пригреть его и растопить это самое его молчание и его страх показать свою любовь. Вот, посмотрите, какой красивый у нас получается. Смотрите, это вот мужчина выпал со своими страхами, да, а это вы. И совет вам такой. На этом у меня первый вариант заканчивается. Откладываем его в сторону. И переходим ко второму варианту. Такой вот у нас отсвечивает цветом индиго, да. Ну, давайте посмотрим, что у нас здесь попадает
Сразу смотрим совет, вестник. Страх, маг. Причем я обычно смотрю на прямых картах, но здесь, мне кажется, надо смотреть именно перевернутую маг. Так, паж мечей. И последняя карта у нас жрица. Да, жрица — это про интуицию. Ну, давайте посмотрим, начнем с нее. Значит, что он думает о вас, как он вас воспринимает. Прошу прощения за то, что пришлось прерваться. Летняя школа, сами знаете, закончилась. Не дают мне полностью записать 4 варианта спокойно, но как-нибудь мы это закончим. Так, в чем я остановилась? На том, что он видит вас как верховную жрицу, то есть женщину интеллектуальную. Он чувствует, что у вас, скорее всего, с ним есть какая-то связь, да, высшего уровня. Возможно, вы просто даже не разговаривая на расстоянии думаете одинаково и чувствуете одно и то же. То есть, если он думает о вас, то, скорее всего, вы это ощущаете в тот же самый момент, когда это действительно так. Еще он ищет какой-то скрытый смысл. Возможно, он видит какие-то посты и думает, что здесь есть какая-то двусмысленность, нужно читать между строк. Вот. Он смотрит на ваши фотографии, смотрит, что вы говорите, как вы это говорите, какую музыку, возможно, вы ставите, да. Он все это анализирует на предмет того, что здесь есть какое-то секретное послание для него. Вот. Также он думает, что вы специально создали эту какую-то дистанцию между вами, и что вы играете в какую-то игру, которую нужно еще как-то разгадать ему. Вы постоянно находитесь в его мыслях, особенно в ночное время. Да, вот у нас здесь силуэты. Возможно, перед сном он ложится и продумывает, анализирует то, что узнал о вас в этот день. Еще возможно, что вы ему снитесь, либо он приходит к вам во сне. Но поутру он старается вот эти все мысли, фантазии о вас как-то оставлять в кровати. То есть все, что происходит между вами, скорее всего, вам не кажется. Но происходит это больше всего на интеллектуальном уровне, на каком-то астральном, я бы даже сказала. То есть, скорее всего, вы общаетесь как-то во сне, либо через разум, через соприкосновение душ. То есть вы для него такая притягательная мистическая персона. Что он чувствует по отношению к вам? Здесь у нас выпал паж мечей. Паж мечей, мы знаем, что это не совсем раскрывшиеся, перешедшие на новый уровень, на более серьезный уровень чувства. Но здесь есть определенно живой интерес к вам. Вы его заводите интеллектуально. Ему нравится, вот как вы думаете, как вы разговариваете. Возможно, ему нравится ваш юмор. То есть вы не лезете за словом в карман и можете всегда ответить своему оппоненту. То есть он тянется к вам не из-за какой-то физической вашей привлекательности, а из-за интеллекта, именно из-за вашей души, из-за вашей индивидуальности. Он видит в вас женщину с характером, дерзкую, смелую, неудобную. И его это прям дико вот привлекает и заводит. Он чувствует этот азарт. Вы для него словно вызов, загадка, которую надо разгадать.
ему хочется впечатлить вас, ему хочется доказать, что он тоже умен, что он тоже достоин вас, но пока он где-то не дотягивает до вас. Так, давайте посмотрим на мага. Я покажу вам его вот так вот. Да? Вот что-то он здесь у нас магичит, делает. Вполне возможно, что парень действительно что-то делает на вас, мужчина этот. В минимальном случае он, скорее всего, тоже смотрит какие-то расклады на вас, что-то узнает, что-то пробивает. А в худшем случае вполне возможно, что он обращался по поводу вас к кому-то, особенно если у него есть какие-то ваши подарки или биоматериалы, например, волосы, да, то есть присмотритесь осторожно, возможно, он где-то там убирал что-то у вас с плеча, да, и незаметно забрал какую-то прядь волос, и потом сходил вот с этим, вот видите, красный цвет, это цвет здесь у нас любви, приворота, что-то, что он мог передать вот сюда и использовать это. То есть здесь есть какие-то манипуляции. То есть его теневая сторона, его секрет это в том, что он у нас манипулятор. Он хочет контролировать эту ситуацию. И пока что он молчит, да, по отношению к вам. Знаете, что это тоже манипуляция. Это такой инструмент. Он посадил вас на какую-то карусельку, нажал рычаг, смотрит, как вы летите вниз, визжите и оценивает, а какая будет реакция. Разозлится она на меня, пошлет ли она меня, или она все-таки стерпит и можно будет пересесть ей куда-то на шею. И его главный страх, вот так вот берем, переворачиваем карту, его главный страх в том, что вы его разоблачите. Он боится, что без его вот этой маски, да, такой немножко пакостной, вы увидите какую-то его душевную пустоту и прозрачность. Ну, знаете, что под павлиньим красивым хвостом всегда скрывается самая простая. Вот, поэтому он не хочет и боится подпускать вас близко, настолько близко, пока вот не узнает всю вашу подноготную, вот именно как раз-таки вашу реакцию на вот этих вот эмоциональных качелях, как вы себя будете вести. Поэтому он пока что тоже накручивает такой вот флер загадочности, то есть, скажем так, он зеркалит эту игру, вот между вами вот такая вот игра. Смотрите, вы верховная жрица, а он маг. И между вами вот этот вот паж мечей, который вот хочет вот так вот уколоть, посмотреть, проверить вас на прочность, на свою уверенность. То есть ваши границы проверяются аккуратненько, так вас покусывают, да, смотрят, как же вы себя поведете. Но пока что ему все нравится, потому что вы не какая-то размазня, вы тоже можете ему ответить. И ответить так, что ему никакие специалисты тут не помогут, потому что вы сама, как бы, женщина со способностями, верховная жрица, которая, если что, может и сказать, и сделать так, что вот этот маг, вот он будет потом еще переворачиваться и вот так вот кружиться много-много раз. Еще самому придется куда-то потом бегать на чистки. И давайте посмотрим сразу здесь совет вам. В совет Ленорманд выпал у нас всадник, или вестник по-другому, райдер. Эта карта говорит нам, предлагает вам действовать самостоятельно. С этим мужчиной не нужно сидеть по разным берегам и ждать чуда, что он как-то проявится. Вот он сам, вот знаете, вот он как женщина внутри, вот есть у него какая-то такая натура, что он вряд ли пойдет первым или как-то проявится к вам. Он будет сидеть, наблюдать, смотреть. Возможно, будет какая-то словесная перепалка. И поэтому карты предлагают вам сломать эту тишину самостоятельно. То есть вы можете написать первый, что-то сказать ему. Но здесь не нужны какие-то допросы там или эмоциональные сообщения, люблю, не могу, он просто с этого посмеется, да?
Нужно дать как-то аккуратно весть о себе. Возможно, вот я прям вам посоветую даже сказать, вот во вторник, на следующей неделе будет какая-то техническая выставка, да, или ярмарка. Я буду там. Хочешь, приходи. Нужно вот этого рака вытащить навстречу, там, где он не сможет вот эти свои глазки спрятать в пол, куда-то извернуться, да, повернуться к вам спиной, потому что это будет некультурно и некрасиво. То есть сделайте шаг, но как вестник вручите ему вот это вот письмо с приглашением и удалитесь. Все. Придет, отлично. Вы сможете очень быстро разрешить свою проблему и не, знаете, мучиться перед сном, там, думать, а что он там хочет от меня вообще, что это за человек. Вы просто сможете на этой встрече с ним все прояснить. Если не придет, делайте выводы, значит, человек не ваш. В любом случае, если вы так поступите по этой карте, то в скором времени вы все сможете понять и разрешить для себя. Вот такой вот у меня второй вариант. Пишите в комментариях, если это резонирует с вами. Если у вас есть еще какие-то вопросы, можете тоже оставить их в комментариях, и в следующем видео я их разберу. Ну так, а я перехожу к третьему варианту. Давайте посмотрим, что у нас здесь выпало. Здесь у нас, так, видно? Пятерка жезлов. Так, по чувствам. Какая красота. Туз кубков выпал. Его страхи, секретики. Тоже перевернутый туз кубков. Ого. И последний совет. Карта везения и удачи. Клевер. Поле Норманду. Совет вам. Давайте совет мы в последнюю очередь прочитаем. Давайте начнем вот с пятерки жезлов. Что у него в голове, что он думает о вас. Ему кажется, что вы как-то его специально провоцируете. Вы для него источник такого эмоционального возбуждения, азарта, да, и даже какого-то раздражения. Вы точно не оставили этого мужчину равнодушным. Даже не думайте об этом. Ему кажется, что вы как-то с ним играете, его поддеваете. И то, что вы сейчас молчите, это какой-то очередной ход в вашей общей игре. То есть вы ждете от него каких-то действий, и он это понимает. Он, во всяком случае, думает так. Также ему кажется, что вы с ним соревнуетесь за право быть сверху. Возможно, вы ждете, что он проявит какую-то силу, и он это тоже понимает. Он прокручивает в голове вот эти все сценарии ваших столкновений, когда вы встретитесь, представляет, как он выйдет здесь победителем, как он сможет вас победить, да. Ну, в общем, хорошо вы расшатали его такой привычный уклад жизни. Возможно, он где-то даже злится на вас, но я думаю, он при этом получает какое-то удовольствие и, возможно, даже наслаждение, вот, ведя вот этот внутренний спор с вами. Вот. Скорее всего, также он видит, что между вами сейчас единственная возможная связь — это через какое-то столкновение, через какой-то спор. То есть прийти к вам с какой-то там упаковкой конфет не получится. Вы в него, скорее всего, ее запульнете. Он это прекрасно понимает. Хорошо. Но что он чувствует при этом? Смотрите, мужчина-мазохист у нас. В голове хаос, в голове спор, какая-то ругань с вами, но по чувствам, чувство через край. Он в вас влюблен. Однозначно. Скорее всего, это случилось против его воли и по-настоящему. Вот вы вызываете в нем какой-то прилив нежности, и это его пугает, если смотреть на эту карту. Он чувствует между вами какое-то душевное родство. Вряд ли он испытывал его когда-то раньше.
у него есть такое желание сделать вас по-настоящему счастливой, без корысти. И это желание, оно идет прям изнутри, из души. Мы смотрим его чувства, это то, что исходит из груди мужчины, из его сердца. Он понимает, что вы исключительный человек. Он сравнивает вас с другими, и вы, скорее всего, постоянно выигрываете этот спор, это сравнение с другими. Вы какая-то необычная для него. То есть в его внутреннем мире вы, скорее всего, сидите где-то на отдельном троне. То есть мужчина любит. Но почему же в страхах выпал также туз кубков? Давайте посмотрим. Причем у нас был перевернутый. Давайте сначала так подумаем. По тузу кубков это говорит нам о том, что здесь любовь граничит у нас с какой-то одержимостью. Вот он бы пил и пил ваши эмоции, ваши чувства. Да? Возможно, здесь у нас есть какой-то энергетический вампир, которому нравится через скандал получать какое-то наслаждение. Знаешь, я перепутала. Это не мазохист, это прям такой хороший вампир. Ему нравятся ваши эмоции пробовать на вкус. Вот ему нравится вас драконить, как-то злить, выводить из себя. Это то, что является его секретом. Вы его источник, который он бы пил и пил и пил. Возможно, он также стыдится этого. Он понимает это, но стыдится вот какой-то своей такой эмоциональной бездонности, жадности, я бы сказала. Вероятно, он ревнует вас, хотя не имеет на это права, потому что, скорее всего, не так уж вы и близки. По крайней мере, документально, да, то есть не семья, скорее всего. Возможно, он представляет вас с другими мужчинами, видит рядом с какими-то коллегами, что-то знает, друзьями, и испытывает практически физическую боль. То есть здесь у нас еще такой мужчина, который хотел бы владеть вами полностью. То есть на уровне его собственности. То есть ты моя и больше ничья. Только со мной ты должна рядом находиться, только мне должна улыбаться и светить. То есть все твои чувства должны быть направлены строго потоком на меня. В этом он никогда вам напрямую не признается. То есть смотрите просто на его действия, на его вид, на его глаза, эмоции, физиогномика, знаете, эмоции можно считывать. Это тоже хороший такой язык. Он прячет свои слабости и боится, что вы можете использовать это против него, потому что вы человек тоже такой, скорее всего, яркий, воинственный. И если он откроет перед вами какую-то слабость, вы можете туда хорошо так тыкнуть пальцем. Вот. Поэтому между вами сейчас такое противостояние, которое внутренне его заряжает. Ему это нравится. Вот. Хорошо. Давайте посмотрим на ваш совет. Третий вариант. Карта удачи. Эта карта нам говорит о том, что нужно будет поймать какой-то момент. Шанс этот придет вам внезапно. Вот знаете, как находит четырехлистный клевер, вот так же и здесь. Шанс будет внезапный. Возможно, произойдет какая-то случайная встреча, какое-то сообщение или пост. Возможно, вас куда-то позовут, где вы встретитесь вместе. Возможно, будет какая-то общая знакомая, вы встретите его друга. Вот этот шанс нужно не упустить. Проявите в этот момент свое тепло, без условий, не ожидая ответа, возможно, передать какую-то теплую весточку, которая бы, знаете, стала в его врасплох,
и переломала все его вот эти внутренние сценарии, которые он там написал против вас. Просто вот разрыв шаблона надо ему устроить, чтобы он сел на одно место, да, на пятую точку и подумал, а как так, я от нее вообще другое ожидал, а она оказывается такая, и понимаете, что чувство, чтобы еще больше полили здесь через границу. Вот. Также по клеверу говорится, что ситуация разрешится быстрее, чем вы думаете, вряд ли она растянется на несколько месяцев. Вот. Так что развязка здесь у нас близка. Отнеситесь к этому легко и просто вот от чистого сердца, когда придет этот момент, скажите, что думаете, что хотите, передайте какую-то приятную весть, либо проявитесь перед ним, но только лучше через какого-то близкого друга, да, передать, либо при личной встрече, вот, да, как-то лучше так сделать. Показать свои эмоции, безусловные, любовь. Вот. Возможно, он ждет от вас какого-то конфликта, а вы возьмете его, например, за руку, да, или обнимете. Просто улыбнетесь и отправитесь по-английски, да, пить куда-то кофе, да, без него. А он будет стоять за вашей спиной и хлопать глазами, не понимая, это она или что с ним произошло, да. Будет какой-то шанс, и нужно будет им воспользоваться. Так, вот такой вот у нас третий вариант. Все, мы здесь откладываем. Переходим к четвертому варианту. Так, давайте смотреть. Королева жезлов. Хорошо. Император. Угу. Его страх тоже. Может, я так перетасовала, не знаю. Все карты какие-то перевернутые. Королева кубков и рыбка выпала у нас. Ну что, давайте начнем. Начнем с королевы жезлов. Это то, что он думает о вас, какой он вас видит. Он видит в вас женщину, которая никогда не прогнется. Вы для него человек с внутренним стержнем, прочная. Такая прочная, что он сомневается, способен ли он выдержать вас, вашу прямоту. То есть он смотрит где-то вот снизу вверх, хотя внешне может казаться непробиваемым. Но на самом деле вы его завораживаете. Вот он как котик вот здесь вот так вот у ваших ног смотрит на вас, а смотрите ли вы на него, да? Он постоянно прокручивает ваши слова в голове, какие-то жесты, шутки. Ты застряла в его мыслях как заноза. Он пытается понять, как поступиться, вот пройти через этот хвост дракона, да, как пробить эту границу, эту крутость, но пока не знает. То есть он вот бьется вот в эту вашу самодостаточность, и ему кажется, что ты живешь просто на какой-то другой скорости. Быстрее, смелее, и он пытается как-то угнаться, но понимает, что чего-то ему не хватает. Возможно, слишком толстенький, да, либо не такой уж и смешной, обычный, да, мужчина, скажем так. Вот. Вы для него словно женщина-праздник. Рядом с тобой он ощущает вот эту вот яркость жизни. И это, возможно, его даже немножко пугает, потому что он привык к какой-то умеренности, спокойствию, а вы стихия. Здесь, возможно, огненный знак смотрит, вот. Либо человек действительно лидер, у которого хорошо все в карьере, либо она знает, как построить свою семью. Вот, то есть яркая такая личность. Просто так рядом с ней постоять не получится, да? Пнет, скажем так. Давайте посмотрим на его чувства. Здесь у нас выпал император. О, император. Ну что, шокировать вас? Человек думает о том, чтобы на вас жениться.
Вот. Он уже все давно решил в своей голове. Он понимает, что вы женщина серьезная, достойная. И в его голове есть уже такая картинка вот семьи, где вы жена, хозяйка в доме, мать его детей. И он готов построить вот эту вот империю для вас, расширить какое-то дело, доход, выйти в новый статус. Вы его причина расти дальше. Он чувствует, что вот вы единственная, перед кем он был бы готов преклонить колено, только перед королевой. Еще, возможно, он ревнует у нас к прошлому, к каким-то другим мужчинам, к вашей вот этой внутренней свободе, потому что император это не только статусность, это еще и контроль. Вот, то есть он испытывает какую-то ревность, какую-то мужскую такую нежность, которую он вряд ли покажет. Вот, то есть внешне это броня, а за ней такой мужчина, который просто вот хочет обнять, вцепиться и не отпускать вас. Это то, что он чувствует. Прям какая красивая пара у нас, да, выпала здесь. Какой у него страх? Королева кубков. Здесь у него есть страх чувств, страх эмоций. Возможно, в прошлом его предала какая-то женщина, напилась вот его крови, да, которой он отдал как раз-таки какие-то ресурсы, да, деньги, статус, душу, да. Она вот вытерла об него свои ноги и ушла. И с тех пор он подклялся никого не подпускать к себе близко. Возможно, он боится, что вы, такая яркая и хаотичная женщина, сделаете то же самое, причините ему ту же самую боль. Поэтому он проверяет и держит какую-то дистанцию. Еще он боится вот этой своей мягкости, потому что он уже обжигался. Он боится ваших действий в отношении его эмоций. То есть, если он раскроет свою душу, то вы можете как-то, ну, не плюнуть, но пнуть, да, и это может стать для него контрольным выстрелом в голову, скажем так. То есть он боится вот этих своих чувств, боится их показывать, и связано это, скорее всего, с какой-то женщиной из прошлого. Вот, возможно, он даже так говорит, что все женщины одинаковые, да, там все бабы те самые, да. Он боится вот этих вот подтверждений своих худших ожиданий. И одновременно он все-таки надеется, потому что карта выпала у нас перевернутая, помните, он надеется на то, что это не так, то, что вы окажетесь не такой женщиной, с которой он имел уже дело в прошлом, и которая принесла ему боль и разрушение. Иначе он просто не сможет этого пережить повторно. Поэтому он пока вот как котик играет где-то рядом с цветочками, смотрит на вас, восхищается, но не переходит к действиям, хотя в своей голове уже все давно решил про вас. Давайте посмотрим совет. Совет у нас выпала рыбка. Покажите, что вы как раз-таки та женщина, которую он ожидает, что вы другая, вы не такая вот искусительница, которая выпьет все его соки, бросит его как пустышку и пойдет дальше. Вот, если он ждет какую-то истерику от вас, какой-то хаос, да, вполне возможный, который можно от огненного знака ожидать, то проявите на этом месте женскую мудрость, вот как вы умеете. Также нужно исчезнуть на время из его поля, не нужно ему писать или звонить, прыгайте в глубину. Пусть его вот этот страх вас потерять, он станет сильнее страха открыться вам. Также это карта связи с высшими силами, тоже с интуицией. И, возможно, вам нужно сходить в церковь и помолиться о нем, буквально поставить свечку о том, чтобы очистить его разум от всяких вот этих негативных мыслей, оморочек, да, вот этих его собственных каких-то сценариев, негативных сценариев из прошлого.
Помолитесь за него, да. Это карта духовной связи, глубины. И дайте ему какое-то время на то, чтобы прийти в себя, на то, чтобы самому выбраться из этих сценариев. Он не трус определенно по императору, но просто это человек, который был сильно ранен в прошлом. Ему нужно убедиться в том, что вы безопасны для него. Также эта карта говорит нам о каких-то финансовых поступлениях, бизнесе. Возможно, по императору этот мужчина, если проявится, то он проявится к вам не просто словами, а придет с каким-то подарком. Вот в этот момент очень важно просто это принять, без усмешки, без какой-то гордыни, поблагодарить его, обязательно поблагодарить, обрадоваться этому искренне и принять этот подарок. Не нужно говорить: я все сама, я все умею. Тогда зачем вы ему? Деньги он сохранять и сам умеет, и приумножать. Ему нужно кто-то, кто будет ему давать вот эту эмоциональную подпитку, вот это ощущение радости, которое у него не совсем нет, которое у него когда-то в прошлом, вероятно, забрали. Вот. Поэтому не отталкивайте его из гордости, примите как что-то должное, как что-то достойное. Вы этого заслужили. Покажите ему, что он тоже угадал. И тогда, возможно, все у вас наладится и пойдет к лучшему. На этом у меня все. Вот такой вот получился у нас большой расклад. Пишите в своих комментариях вопросы, если у вас какие-то остались, если вы что-то хотите посмотреть в будущем. Пишите, если этот расклад срезонировал с вами, сколько вариантов вы увидели. Как я вначале говорила, что могут быть несколько вариантов, да, светиться. На этом у меня все. Желаю вам прекрасного лета, хорошей погоды. Всем пока.